поток. Люди едут все на работу на Volkswagen. С Ауриха, с Нордена. За нами есть машина? Есть. Есть. Рассвет занимается уже. Так, сейчас мы будем съезжать с главной. Звуки природы. Вот такое красивое отражение. Первый пошел. Еще удочки насаживаются. Уже поймал. Кто там такой поймался? Рыбалка на рассвете. Шикарный вид. Воздух наисвежайший. Рассвет занимается. Солнышко вон. Скоро выглянет. Еще один рыбак пошел. Вон солнышко появилось. Красота. Люблю любоваться восходами, закатами. Встает солнышко. А там на том берегу коровки пасутся. Канальчик небольшой. Удочки. Дедушка мой. В поле туман небольшой. Утренний туман. Время 7 часов. Начало 8. Ну, рыбка плюхается. Фотографию надо сделать. Хоть. Вон рыбы сколько. Бултыхается. Здравствуй, солнышко. Оно с нами здоровается.
Вот просто стоять и любоваться. Я говорю потихоньку, чтобы рыбу не распугать. Поклевка есть? Кувшинки. Карасик? Же еще. Затащил кувшин. Эть. Хороший карасик. Будешь показывать?